Какая со мной оказия приключилась? Отстал я от вас, забираю в бок и в бок. Вдруг вижу, прыг-скок, прыг-скок. Лисица. Заяц. Белка. Зверь. Я за ней, она от меня. Забралась на самую маковку. Сидит, не шелохнется. Я ветки раздвинул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни белки. Эх ты, Ивашка, серая сермяшка. Иду дальше. Вдруг слышу в траве. Тр-тр, шар-шар. Гадюка. Нет. Жаба лупоголовая. Нет. Куница. Я за куницей. Она от меня. Она вправо, я влево. Она вдоль, я поперек. Лук натянул, стрелу пустил. Зуб! Ни стрелы, ни куницы. Эх ты! Глядите, братцы! Вот ты, Ивашка, серая сельмяшка. А теперь несите мою добычу домой, а я еще поохочусь. Thank you.
вами делать? Говорил я вам, женитесь, да со своих хозяйкой взыскивайте. Женитесь, жениться дела у тебя будет. Женишься раз, оплачьте венец. Много выбирать, женатым не бывать, отцу не перечьте. Сказал, отрезал, а я вам боль не стряпу. Во! Жениться – беда. Нет, женимся. Из голодухи же нам помирать. Забирайте лук, сыновья, да пойдемте за околицу счастье пытать. На чей двор стрела упадет, там и невесту сватать. Пойдем, что ли, брат Агафон? Ну что ж. Пойдем, брат Антон. Молод еще, молод!
Путевый ты, Иванушка. Ну, иди, ищи свою суженую. Хорошо ли доехали, Белендряс Свет Петровна? Тряск и пыль. И растрясло ли вас, милая Савишна? Притомилась. Жарища, духота, ужас.
больше солнца. Яснее месяц. Скользкая. Холодная. Она хоть и болотная жительница, а у нас всем почет равный. Никак она плачет. Лягушка вроде человека. Слезы проливает. Не плачь, горемычная. Я тебя в обиду не дам. А теперь принимайтесь за хозяйство, невестушки. Как за хозяйство? А свадьба когда же? Должен я наперед испытать, годные ли вы мужикам жены. Работать умеете ли? Забирайте коз, сыновья, пойдем лох косить. Ночь будет светлая. А вы, невестушки, принимайте за работу. Пшеницу сожните, да в коп на снопы уложите. А поутру и нас встречайте. Алла. Что старик-то сказал? Что? Годимся ли мы в жены мужика? Как у него язык повернулся? Ухват старый. Пшеницу жаль. Да я сроду работой руки не тревожила. Мухомор сморщенный. Полный сундук серебра. А подушки легкого пуха лебяжьего. Дай пощупать. Дай сначала в сундук заглянуть.
только в 9. Показывайте невестке работу. Корить вас или хвалить? Глаз не смыкали, всю ночь трудились, рук не покладая, спинушки не разгибая. Вот наша работа! Вот наша работа! Ай да невестушки, ну и хозяюшки. Нынче же свадьбу справим. Невеста твоя, Василиса, похитил меня змей Горыныч. Разгневался, что не пожелала стать его женой, обратил лягушкой и велел 3 года на болоте жить. Скоро сроку конец, да злоба людская помешала. Они вот кожу мою лягушечью сожгли. И должна я опять
Аполлон воротится. Не видает нам с тобой счастья. Иванушка. Не страшись, девица. Я защита тебе. Так вот оно что. Невест своих проводите, да так, чтобы в другой раз не захаживали, седину мою не позорили. Сынок, выпала тебе доля горькая. Не смирюсь. Не отдам Василису лютому змею. Хоть на дне морском сыщу девицу. Мыслимо ли дело со змеем совладать? Или нет на него погибель? Об этом... Разговор особый, сынок. За 3-9 земель в обору дремучем 3 дуба могучих растут. И как трижды прокукует кукушка, ищи у тех 3 дубов колодец на дне того колодца. За дверью дубовой, за замком пудовым, закрыт меч-кладенец. Да только к замку тому ключ надобен. А где же он, тот ключ? Про то народ ведает. Походи по свету, поспрашивай у людей.
тяжело мне расставаться с тобой, Иванушка. Да ведь на тебя не удержать. Куда путь держишь? Куда путь держу? Про то сам знаю. Ну, садись. Гостем будешь. Нужен мне ключ, чтоб к замку пудовому подошел. Не можешь ты его выковать. Кому мир ума не дал, тому кузнец не прикует. А зачем тебе такой ключ понадобился? Я тем ключом хочу меч-кладенец добыть, чтоб со змеем Горынычем биться. Ишь ты какой! Ключ ко всем замкам, бесстрашное сердце. А вот послушай, что народ сказывает. Ключ тот хранится в яйце золоченом. Яйцо золоченое у птицы сизой. У птицы сизая в сундуке хрустальном. А сундук хрустальный на сосне высокой. Спасибо тебе на добром слове. Прощай. Не пойдешь замуж за змей Горыныча? Нет, не пойду. Дура, девка, гляди, какая жизнь тебя ждет.
Гляди по воле, покорись!
Какая нас? Сердце-то на волю рвется. А ну, пойдем, пойдем. Передумала. Пойдешь замуж за Змей Горыныча. Не бывать этому. Ну, так знай же, лапотник твой Ивашка шел сюда тебя выручать, да сам по дороге и потонул. Правда это? Разве потонул гада ползучего, волка рыскучего, жабы болотной? В лесу про то все знают. Что ж, живого ли, мертвого ли, я его никогда не забуду.
Иванушка, уж не чаялась видеться. Одну ночь мне только и осталось жить. Змей Горыныч завтра чуть свет прилетит. Баба-яга свадьбу готовит. Ничего, Василисушка, до утра управимся. Мне бы только колодец искать. Колодец, сказываешь? Уж не тот ли колодец, что баба-яга в лопухах прячет? Где он? Вон там. Ищи. Осель русского духу видом не видано, слыхом не слыхано, а ныне русский дух воочию является сам атом задом. Откуда тут быть русскому духу? Ну, смотри, коль ты меня обманываешь. Яхотка. Вот тебе. Убор венчальный. На, одевай. Завтра свадьба твоя со Змей Горынычем. Спасибо, бабушка. Какой красивый убор. Что-то ты покорно больно. На себя не похожа. Ну, одевай. Чтобы завтра все было готово. Беги отсюда, Иванушка. Ждет тебя здесь смерть лютая. Ничего, Василисушка, как трижды покукует кукушка. Пора. Эта ночь все решит. Не поминай лихом, коли что. Прощай, Иванушка. Прощай. Прощайте, Мишки. Thank you.
Молния! Так-то на лучше. Ивашка твой. Где он прячется? Говори! Молчишь, то равно выпытаю. Не я, так огонь тебе язык распяжет. Ивашка, серый серебря. Нам бы поспеть до света. Ну, сивка, скачи, копыт не жалея. Когда паленым-то запахнет. Вот ты, Змей Горыныч, сам летит.
мужик в лапотнике. Деревенщина, засельщина. Теперь пора домой, на родимую сторонку.